Мої вітання всім, хто все час разом з нами. Працює телерадіокомпанія СТЕП. І зараз про останні події у жовтих водах. Міський голова Василь Тарасенко офіційно представив громадськості нового прокурора міста. Назначений прокурором міста Жолтеводи, старший радник юстиції Мельник Олександр Володимирович. За останній тиждень міським відділом зареєстровано 21 крадіжка і три пограбування. Неізвісний підбіжав путем ривка, вирвав сумку. На сьогодні вісім інсультів та п'ять інфарктів, з яких два з летальними наслідками, три нові випадки укусів собаками. Така досить сумна статистика від медико-санітарної частини. Ще раз хочу до гіпертонікам, будьте внімательні до своєму здоров'ю. Зміна підрядника ліфтового господарства не призведе до зупинки ліфтів у місті. Остановка ліфтів не планується. Дивіться про ці та інші події просто зараз. Тож не перемикайтесь. У жовтих водах призначено нового прокурора міста. Олександр Володимирович Мельник вже тиждень як вступив на посаду. Тож міський голова Василь Тарасенко офіційно представив його жовтоводській громаді. Мер привітав нового прокурора з призначенням і висловив сподівання на вдалу співпрацю. Приказом генерального прокурора України номер. 383К от 21.05.15 року назначен прокурором города Желтоводы, старший радник юстиции Мельник Александр Владимирович. 23.11.1981 года рождения. Значит, освита высшая юридическая в 2002 году закончил Национальный университет Одесской юридической академии. Кандидат юридических наук, работает в органах прокуратуры с 1997 года. Після місце роботи заступник прокурора Жовтневого району міста Криворог. Пожалуйста, прийомний день нас медіа завжди живемо, готові вислушати питання, проблеми. Звернутись до прокурора міста зі своїми питаннями городяни мають можливість у приймальний день вівторок щотижнево. Жовтоводським міським відділом міліції за звітний період зареєстровано 158 заяв та повідомлень різноманітного характеру від жителів міста, серед яких вражає підвищення рівня крадіжок. Усього 21, розкрито лише 9. три пограбування, з яких на поки що розкрито лише одне. У зв'язку з такою ситуацією жителям, а особливо жінкам, необхідно бути обачнішими на вулицях міста. Одно было не раскрыто и сегодня ночью был еще один грабеж, женщина возвращалась, где-то отдыхала в кафе, в 2 часа ночи, вот. ну, сами понимаете, ночь, темно, неизвестный подбежал, путем рывка вырвал сумку, скрылся. То есть сейчас работаем, вот. ну, такие факты есть, в принципе, они все грабежи аналогичные. Был э, на этой неделе факт, один угон транспортного средства, четверка была угнана, вот. значит, э, Нашлі машину, задержали двоїх приступників. Тобто возбуждено уголовное дело, проводим сейчас расследование. Знову погодні умови є негативним чинником для здоров'я наших городян. Більшою мірою на зараз страждають гіпертоники. Кількість нових випадків інсультів та інфарктів як для нашого міста є досить великою. Крім того, минулого тижня зафіксовано два випадки інфарктів зі смертельними наслідками. Еще раз хочу обратиться к гипертоникам. Будьте внимательны к своему здоровью, потому что, к сожалению, у нас на прошлой неделе умерли две молодых женщины, 52 лет и 55. От гипертонических кризов во время криза был инсульт. У одной буквально на даче вызвала мужа. Понятно, что нельзя было транспортировать стоя. Очень обширный инфаркт. Мы три дня пытались, боролись за ее здоровье. Была на интубации, но, к сожалению, умерла. Поэтому, пожалуйста, смена погоды, все обращайте внимание, особенно гипертоники, лучше принять какую-то лишнюю таблеточку, немножко коррегировать свое давление, чем, конечно, такие вот плачевные результаты. За выходные дни, к сожалению, опять было вот только за выходные три укуса собак. То есть все это продолжается и продолжается. Василий Немец, все-таки нужно как-то работать, потому что у нас вакцины не хватит. На ту неделю мы провели совместное совещание с КПЖО и ветлечебницы. Мы решили на сегодняшний день вопрос по передержке животных там, возле ветлечебницы. И, в принципе, я думаю, что на этой неделе более активно начнем проводить эти работы. Они, в принципе, ведутся, но есть вопросы, касающиеся тоже средств для усыпления собак например, на время проведения операции стерилизации. Поэтому это вопрос на контроле, этим вопросом мы занимаемся. Но, к сожалению, природа говорит о том, что у нас довольно-таки много собак по городу, и даже стерилизованные собаки имеют агрессивность. То есть это не тот путь, к сожалению, по которому мы идем. И, в принципе, получается, что даже стерилизованная собака может кусать людей. И в этом отношении, наверное, все-таки нужно делать приоритет или думать о людях, или думать о животных. Поэтому, к сожалению, закон нам запрещает заниматься усыплением этих животных. Но, тем не менее, мы боремся с этим вопросом, и он постоянно на контроле. То есть, занимаемся. У нас на сегодня тоже возникает опять вопрос с наркотическими средствами. К сожалению, аптека Олеги Украины не заказала. Мы сделали, имеем право сделать предоплату, сделали предоплату, но на сегодня у нас всего на 5 операций остается наркотиков. И не знаем, за неделю она получит их или нет. То есть проблема остается. И благотворительной помощи поступило 170 гривен, а расход бензина только по скорой помощи топлива 129 литров. Остальные, чтобы, в общем-то, возникают вопросы о том, доставка больных у нас транспортировка в областные больницы. Значит, если Кривой Рог везет экстренная помощь, но туда везутся, там есть маршруты пациентов, это только дети с хирургической патологией вот, идут, либо э, ну, острая почечная патология, в зависимости от того, как созваниваются, какие стационары берут Кривого Рога. Остальные больные едут на Днепропетровск. К сожалению, экстренная помощь в Днепропетровск не везет. Вы знаете, что у нас большая проблема с с бензином, поэтому мы просим родственников, в принципе, так и по всей Днепропетровской области оплатить бензин. Поэтому, чтобы не возникало проблем, и у нас есть только, даже у нас по скорая помощь э, обслуживается за счет и благотворительных средств, и тот бензин как, небольшой, который мы можем закупить. Детская поликлиника и взрослая поликлиника обслуживают вызова тоже только за счет благотворительных взносов, потому что, к сожалению, у нас бензина совершенно нет. И доставка в Днепропетровск тоже за счет родственников. Они пишут заявление туда, потому что машина, которая едет, она должна показать километраж, и плюс клеится потом туда еще чек на закупку бензина. 4 червня у Києві відбудеться зустріч керівників медико-санітарних частин із представниками влади, де мають вирішуватись питання навколо фінансування даних медичних закладів. У зустрічі візьме участь і делегація від жовтих вод в особі міського голови Василя Тарасенка та начальника МСЧ-9 дев'ять нелітарасівої. Мешканці багатоповерхівок можуть бути спокійними. Зупинки ліфтів, яку прогнозували у зв'язку з зміною підрядника ліфтового господарства, не буде. Хоча, згідно діючого тарифу, жителі за послугу користуванням ліфтами сплачують лише дві третини від необхідної суми. Ще одна третина від суми 40 тисяч гривень на поки що було виділено з міського бюджету. Остановка ліфтів не планується. Нет, планируется плавный переход. Значит, победитель тендера, который выиграл тендер по обслуживанию лифтов, с 5 числа будет приступает к обязанностям по обслуживанию лифтов. Подрядчик поменялся. Да, ему направлены уже договора. Письмо заранее с ним переговорено, он уведомлен, что он является победителем и приступает с 5 числа к ремонту. Так что остановки никакой не планируется место нахождения оборотника. Стоимость было три участника тендера, стоимость двух участников была 1 миллион, ну, могу в цифрах ошибиться, значит, где-то у двух участников было у одного 1 миллион 900 тысяч, там, с небольшим другого тоже там миллион с чем-то тысяч, тоже с небольшим, там разница где-то порядка 30 тысяч. И у третьего участника, который выиграл тендер, проект про, про тендерное предложение составляло 1 миллион, там 4, до, полутора миллиона. То есть каждый желтоводец, в принципе, который пользуется лифтами, сэкономит 500 тысяч вот. гривен. Себестоимость, по-моему, минус 4 копейки от существующего это с расчета на квадратный метр. Если там было 65 копеек с вас брали, да, то э, этот участник будет там 61 копейка. Тариф не будет там, в тендере прописано, они а не более 120, это пересмотреть цену по-моему, через 120 дней с момента заключения договора. То есть, грубо говоря, 4 месяца, они должны работать на этой цене. А в плане того, как будет изменяться тенденция, в принципе, по... В государстве у нас идет вопрос пересмотра э, тарифов на газ, да, поднимаются активно вопросы, потому что цена одного кубического метра э, больше полиции и опять же вопросы тарифообразования образования электроэнергии тоже пересматривается. Но, к, к сожалению, мы, э, собственно, властью на это влиять не может, на уже такие решения, которые принимаются на уровне кабинета министров, НКРИ и тому подобное. Но я думаю, что в любом случае я, это мое мысль ну, мнение, цена должна быть объективная, не должно не присутствовать каких-то корпоративных интересов а, определенных. Спасибо. Ну и кроме этого, там, вы все помните, что а, на сессии было поручено рассмотреть вопрос КПРЖ для того, чтобы организовать участок а, сервисного обслуживания а, на базе КПРЖ. То есть это тоже вопрос прорабатывается. Я понимаю, что если это будет экономически выгодно предприятию, то в этом смысле есть направление. Нужно работать. Я немножко внесу ясность, чтобы было понятно. Для того, чтобы лифты не остановились, вот как вы говорите, планируется, не планируется, значит, решением миской головы выделено дополнительно 40 тысяч гривен для того, чтобы оплатить стоимость месячного ремонта и обслуживания лифту. Значит, то, что заложено 83 тысячи, которые заложены в тарифе, которые платят все желтоводцы, этих денег сейчас не хватает даже оплатить победителю этого тендера, у которого стоимость в месяц составляет 123 тысячи. Чтобы вы ясно понимали, что люди не сэкономили, а стоимость она выросла. И необходимо в месяц добавить 40 тысяч. Ведь на месяц Минский голова до решения вопроса источника, то ли это будет повышение тарифа, то ли это будет ежемесячно выделяться эти 40 тысяч, значит, выделил на этот месяц 40 тысяч, поэтому заключается договор, есть, так сказать, экономические основания для того, чтобы заключить договор. Если бы этих денег не было, источника не было бы для заключения договора по такой цене. То ли это 123, то ли это 160, то ли 190 тысяч. Есть, чтобы вы понимали, в тарифе заложено сейчас 83 тысячи. Вот то, что есть, то, что в состоянии оплатить жильцы по тому тарифу, который действует на сегодня. У міського водоканалу продовжує зростати заборгованість за використану електроенергію та з податку на додану вартість на останній підприємство оформлює розстрочки за що вдячне керівництво міській владі Задовженість по електроенергії на 1.06, на жаль, росте 2 мільйона 906 тисяч значить пакет документів по 20-му постановлению по льготам и субсидиям на сумму 133 тысячи находится, так и находится в казначействе Украины для финансирования. Финансирование с государственного бюджета не осуществляется. Следующий пакет документов готовим на сегодня на сумму 165 тысяч гривен. Значит, я думаю, в течение двух-трех дней мы его полностью оформим, подпишем, согласуем, отдадим в Облэнерго для того, чтобы в свою очередь они доставили его в энергорыдок и в казначейство Украины для подальшего финансирования. Оплата за потребленный газ 100%, заработную плату выплачиваем. Задолженность по налоговым обязательствам 4 миллиона 543 тысячи. Значит, по налогу на добавленную стоимость оформляем рассрочки, так как мы договаривались в кабинете городского головы. И благодаря вам, Василий Ильич, с новым руководством Верхнеднепровского управления фискальной службы Украины, значит, на сегодняшний день нам идут навстречу, и мы эти документы оформляем. Естественно, будем нести обязательства по оплате данных рассрочек. Директор тепломережі Олександр Плис надав інформацію щодо графіку роботи розрахункової групи підприємства у червні. Та вкотре звернувся до жителів міста та керівників бюджетних організацій щодо погашення заборгованості перед підприємством. Підприємство продовжує працювати в режимі чотирьох робочої неділі. На цій неділі прийомні дні вторник, четверг і п'ятниця. Со следующей недели предприятие работает в графике с понедельника по пятницу и работа расчетной группы будет осуществляться в понедельник, вторник и четверг. Время работы с 9 до 12 и с 14 до 16. Среда выходной, пятница, суббота, воскресенье, нерабочие дни. В плане расчетов населения за потребленные услуги долг продолжает оставаться в районе 30 миллионов. За май месяц оплачено порядка 600 тысяч гривен, что практически в два с половиной раза меньше платежей, которые предприятие получило в прошлом году. Данных средств не хватает на проведение обеспечения полной работы предприятия, поэтому вынуждены, как я уже раньше говорил, сокращаться до максимума. Также хочу обратить внимание на долги бюджетных организаций по разным формам бюджетов, непроведенные тендерные процедуры, сумма долгов бюджетных организаций превышает 1 миллион гривен перед предприятием. Поэтому обращаюсь к руководителям данных организаций максимально быстро закончить тендерные процедуры и провести расчеты предприятия. Это нужно не только для обеспечения функционирование предприятия, но и для проведения расчетов с НАКНАФТОГАЗом. За прошлый месяц мы перечислили на всего порядка 300 тысяч гривен, что в условиях долгов порядка 30 миллионов является явно недостаточным. По поставкам электроэнергии предприятие имеет долги перед Облэнерго за апрель-май, продолжает за эти месяцы не проходить. За не проходит зачет через казначейство. Общая сумма долга порядка 700 тысяч. И также порядка 700 тысяч предприятий уже имеет долго по пене в связи с задержкой уплаты данных сумм через отделение госказначейства. Где предприятие будет эти брать 700 тысяч? Я думаю, к началу отопительного сезона эта сумма значительно увеличится. Пока большой вопрос. И по финансированию ремонтных работ фактически предприятие проводит ремонтные работы только за счет тех средств, которые получаем от арендаторов нашего имущества. За годы получили 3,5 миллиона гривен. Существенная сумма. За эти деньги проведем капитальный ремонт нашей котельной ПТВМ. Не дали войти в категорию аварийно-опасных зданий. проведені роботи адміністративно-битового комплексу, проведені капітальні ремонти трубопроводів на території ТЕЦ. Ну і купили екскаватор, який єдиний що стається на нашому підприємстві, роботу безпечують проведення по території міста. цього року. Було прийнято зміни до закону про врегулювання містобудівної діяльності, що певним чином спрощують процес узаконення деяких видів індивідуальних форм власності. Людям, які є, закінчили своє. Збудували в період з 5 серпня 92-го року до 12 березня 11-го року індивідуальні садибні житлові будинки, садові, дачні, господарські будівлі і споруди. Можна їх буде узаконити по упрощеній системі ну, без наказань, определених со сторони. Определенних органів, так будемо говорити. Те же саме можна узаконити збудовані в період до 12 березня 2011 року, тобто без ограничення нижнього, громадських будинків першої-другої категорії складності, будівлі спородського господарства призначення першої другої категорії. Я як начальник БТІ хочу призвати. всех у кого эти объекты есть обращаться к нам и мы будем выполнять свою функцию это создание технических паспортов уточнение технических паспортов поскольку у нас есть вся история ваших значит, зданий сооружений конечно очень важно очень важно это доказать будет что вы построили именно в тот период о котором я уже сказал выше это требование к вам к нам и ко всем остальным Побудеться діло у У жовтих водах відбулось свято останнього дзвоника і пройшли випускні вечори. Разом з тим розпочалась літня оздоровча кампанія. В цьому році, як ніколи, дуже масово були взяті путівки в наші дитячі заклади оздоровлення. Вони працюють, я нагадую, працюють традиційно вже новинка цієї оздоровчої нашої кампанії, в тому, що оздоровчі заклади відпочинку працюють не тільки до чотирнадцятої години, традиційно як вони працювали, а й до сімнадцятої години. Тому малеча наша ну, в основному це першокласники, другокласники можуть знаходитися на базі цих закладів до сімнадцятої години з денним сном. У нашому місті до дня захисту дітей пройшов ряд заходів. Один з них наймасштабніший за кількістю учасників це українського значення, традиційний легкоатлетичний пробіг, що цього року став ювілейним – 30-м від започаткування. У проведенні заходи взяли активну участь як міська влада і відділ фізичної культури та спорту разом із фізкультурно-оздоровчим центром комбінату, так і велика кількість приватних підприємців та організацій і установ міста. Там, за що велика вдячність всім від організаторів легкоатлетичного пробігу! На ну, поки що це всі новини, що ми підготували для вас на цей час. Вдалого робочого тижня і гарного вам настрою за будь-яких обставин. Побачимось!